В белый снег нездешним покрывалом окуталась застывшая окрестность. Снежинки пробные, пока еще их мало, весной растают океаном пресным. Следы зверюшек приоткрыли тайну, куда кому на долгожданный завтрак. Утопло все, как в снежную, свежую сметану, зарезаны и шрамы на деревьях старых. Снег возвещает о начале глада, о трудностях, пришедших снова в зиму. Мы все те, кто одеялу рады, под ватою на дне в норе корзине. Снежинки не похожи друг на друга, как в небе звездочки, но только на ладони. Им наша нежность, теплота, как грубо, слезинкой плавятся о тех, кто в них утонет. Великое, привычное, незримо, хрустим ногами, давим и метем. Земля молочная, развившаяся кринка, и солнце вылежит, когда к весне придем. Снег падает, скрывая черноту, больное хилое хоронит безвозвратно. Зимой спят и зримо не растут, бесплодие на деревьях и на грядках. Душе урок, сейчас смертный зеленеть, быть плодоносной, не накрытой снегом. За золото сойдет, желтея в листьях медь, плоды трудягам, не тому, кто в неге. Заранее готовимся от признаков зимы, трясемся, холод прожигает кости. Запасы утекают, как же слабы мы, пушистым кулаком нас гонят до погоста. Нам не расслышать в вое у пурги, у вьюги ошалелы и в метели. Не только стон и плач голодных и ноги, мы гимн Творцу расслышать не сумели. 1 ноября 2005 года.